И всем привет, с вами MaxiGo. Сегодня я расскажу, как сделать костер. Многие задаются этим вопросом, когда в видосах, к примеру, жарят свинину или какое-то мясо. Первым делом нужно собрать вот длинная палка. Подходим к любому кусту с ножом, ну и собираем палки. Можно 3, можно 2, сколько хотите. Ну, у меня вот получилось 2, ой, 3. Так, потом объединяем ее с ножом, вот так, и крутим колесиком. Тут есть заточить и разделить. Разделяем все палки. Когда мы их всех разделили, у меня получилось 9 палок. Берем их в руку, берем нож и идем добывать кору. Подходим к дереву, не к кусту, а к дереву. Вот, собрать темная кора. Цвет коры не важен. Хоть светлая, хоть темная, хоть серо-буро-малиновая в крапинку. Абсолютно не важно. Собираем, ну вот, 6 коры. Пойдет. Потом подходим там, где палки. Берем короткую палку и берем темную кору. Объединяем, и тут есть сделать набор для костра. Сейчас мы отойдем. Делать костер мы вот будем вот тут, возле камушков. Берем темную кору, любую, светлую, темную. Объединяем, сделать набор для костра. Удерживаем. Получается вот такая вот фигня, которую можно поместить в инвентарь, но не советую это таскать, оно много занимает. Это лучше на месте делать прям. Потом берем тоже кору, объединяем и, как я говорил ранее, крутим колесиком. Сделать набор для разведения костра. Удерживайте. Удерживаем. У нас получается на полу вот такая вот штука. Вот. Пока что палки положим вот сюда. И берем в руку набор для разведения костра. Теперь нужна растопка. Так, где наш костер? Вот он. Растопка. Берем кору. Растопка. Ну вот. Можем всю положить. Можем бумагу, можем бинты сюда, можем тряпки. Ну, советую кору, потому что тряпки... ну, тряпки можно, кору и тряпки. Теперь берем все палки по возможности. Идем опять же к костру. Где у нас костер? Вот. И теперь топливо. Кладем в топливо. Если вы хотите, можно подойти к такому жирному большому костру и собрать дрова. Ну, я не буду сейчас идти за дровами. Долго. Это нужно найти такой куст. Набор для разведения костра. Вот, все. У нас топливо есть, растопка есть. То, что жарить, ну, это вы уже сами там сделаете. Теперь разжечь. Разжигаем. Все. Это потратилось. Вот он горит. Теперь вы зададитесь вопросом, а как же досадить на палку какое-либо мясо? Опять же идем к длинной палке. Срубаем. Нужна одна штука. Ну, если вы там играете в компании, ну, делайте сколько у вас человек. Опять заточить, крутим колесиком, заточить. Удерживаем. Получаем заостренную палку. Берем в руки. И у меня сейчас еды такой нету. Только есть консерва, которая сюда не присоединится. Если у вас есть мясо,
то кладите его сюда, либо мясо, либо рыбу, либо грибы, либо фрукты, либо овощи, что у вас там есть. Ну, только не консервы. Ну, воду пожарить нельзя. Ну, вот сюда кладем еду. И тут будет кнопочка зажарить. Просто удерживаем, и оно будет жариться. Вот наш костер. Вот заостренная палка. Всем пока, с вами был Макси Гоу. В следующей серии я расскажу, где найти еду.